решение, потому что я просто его вспоминаю, тот вопрос Екатерины, по-моему, это был вопрос, который я начала озвучивать. Вот, да, и сложно с деньгами, потому что в IT сейчас денег нет, и где их сейчас взять, как решить этот вопрос, она в замешательстве, она не знает, как это сделать. Поэтому, Серж, к тебе вопрос, как быть в такой ситуации? Ирина? Ира? Да. Серж, vous êtes là? Ирина? Да, я здесь, я все слушал, я все понял, даже не надо переведи. Хорошо. Так, окей. Bon, rebonjour à tout le monde. Еще раз здравствуйте все. Bon, je vois que malgré les 50 changements de liens, il y a quand même 140 personnes qui sont déjà reconnectées. Я вижу, что несмотря на несколько перемен, залов, ссылок и так далее, 140 человек уже подключено, несмотря ни на что. Voilà, donc, et aux partenaires et aux invités, félicitations, parce que ça, c'est un test, c'est la vie qui vous teste. Так что поздравляю с этим и партнеров, и гостей, потому что это сама жизнь вас испытывает. La vie qui teste, est-ce que tu te laisses distraire ou est-ce que tu restes focus sur quelque chose qui peut changer ton futur? Je rigole. Это такая проверка от самой жизни, да, позволишь ли ты, чтобы себя это все сбило с пути, или же ты продолжишь, или ты будешь настойчив в своем решении. Je plaisante, mais en même temps, ça n'est pas moins vrai. Я шучу, конечно, но от этого оно менее правдивым не становится. Оно так и есть. Flora, avant de répondre à la question, je peux pas ne pas faire quelques commentaires quand même. Но до того, как отвечать на вопрос, Флора, я не могу просто, чтобы не сказать несколько комментариев. Bon, déjà, tout ça, ça m'a permis de me faire un café. Donc, il y a toujours un aspect positif. Ну, все это, во-первых, позволило мне пойти и сварить себе кофе. Поэтому во всем есть позитивные стороны и плюсы. Maintenant, je sais pas ceux qui ont eu le temps de voir le dessin que le hacker ou je sais pas qui a fait, mais franchement, on est à la maternelle ou quoi? Не знаю дальше, да, успели ли все там рассмотреть все, что эти хакеры нам ставили и рисовали, но смешно, ей-богу. То есть такое ощущение, что мы в детском саду. La maternelle, vous savez, comme детский сад, просто штаны на лямках. Comme disait un ami à moi, как говорил один мой друг, le problème avec les cons, проблема с дураками, c'est qu'ils savent pas qu'ils sont cons. В том, что они сами не знают, что они дураки. Vous comprenez? Понимаете? Ok, donc voilà. En tous les cas, on est chacun dans le confort de sa maison, donc c'est pas trop un problème de régler ça et de se réadapter. Ну, в любом случае, все мы по домам, все мы в комфорте, нам удобно, мы можем в любой момент и выйти, и подключиться снова, и ничем нам это особо не мешает. Подключили заново, и все. Alors, pour répondre à la question de Ekaterina, si je me rappelle bien le так вот, отвечаю на вопрос Екатерины, если я правильно помню имя. Alors, il y a plusieurs questions dans la question. Hein. Есть несколько вопросов в вопросе. Et c'est une question importante, c'est une question classique qui revient souvent et que on a tous eu pour différentes raisons. Peut-être pas parce qu'on est une mère seule avec des enfants, mais c'est le genre de question que on se pose presque tous, d'accord? И это как бы очень важный вопрос, и у всех у нас были наверняка такие моменты, когда мы сами спрашивали себя об этом, такой вопрос мы себе сами внутренне задавали. И неважно, какая у нас была ситуация, идентичная или не идентичная, связанная с детьми или финансовым положением, но в любом случае она у нас у всех могла возникнуть, и такой вопрос внутренне наверняка у всех был в какой-то момент. Donc ta réponse, j'ai envie de déjà que tu saches, Ekaterina, c'est un classique, c'est fréquent. Так что, Екатерина, сразу тебе скажу, такой вопрос – это частый случай. D'accord. Это классика. Maintenant, il y a plusieurs aspects. Je pourrais faire un séminaire sur cette question tellement on pourrait développer d'aspects. Donc, je vais essayer d'en toucher quelques-uns, tac, pour pas non plus rester trop longtemps sur une seule question. Так что, отвечая на этот вопрос, он очень многогранный. Тут можно было бы целый семинар провести, отвечая на него. Поэтому там есть несколько таких ступеней, да, в ответе. Я постараюсь так вот по частям ответить. Donc, premier point, tu es une maman avec 2 enfants, c'est pas simple au niveau du temps pour t'organiser, etc., etc. Ça, c'est un aspect.
3 enfants, je crois. 2 ou 3 enfants. Donc, déjà, félicitations. Значит, первая часть, да, ты мама, у тебя 2 или там 3 детей, не помню. В любом случае, поздравляю. Да, это уже с этим поздравляю. Et donc, comment gérer son temps, faire le business, travailler, comment faire? Как управлять своим временем? Как сделать так, чтобы всюду успеть, и дома, и на работе, в бизнесе, и так далее? Как это сделать? Justement, Ekaterina, Именно. Mieux que le network marketing et jeunesse dans ce genre de situation, il n'y a pas. Нет ничего лучшего, чем сетевой маркетинг, чем jeunesse в такой ситуации. Ой, подожди, кто-то меня звонил. Как я могу возвращать? Ah, вот. Et vous savez, je vous dis en secret, vous savez qui c'est qui m'appelle? C'est FedEx pour me livrer un colis des produits jeunesse. Знаете, секрет расскажу. Знаете, кто мне сейчас звонит? Мне звонит FedEx. Они мне привезли посылку от Jeunesse. Продукт. Je ne peux pas leur répondre. Ответить им сейчас не могу. Donc, il n'y a rien de mieux que le network et jeunesse parce que ici, tu ne travailles pas pour un patron, tu n'as pas des horaires fixes de bureau que quelqu'un, un patron ou un manager t'impose. Так вот, тут нет ничего лучшего, чем сетевой маркетинг и чем Jeunesse для такой ситуации. Потому что ты не ездишь на работу, ты не ходишь в офис, у тебя нету четко ограниченных рабочих часов, которые тебе навязывают на работе твой начальник или директор. Ok, il y a personne qui t'impose et qui te dit tu travailles de telle heure à telle heure et à tel endroit et tel jour et tel Никто тебя не заставляет работать в определенные часы. Никто тебе не навязывает график, не говорит, что ты в таком-то часу начинаешь, в таком-то заканчиваешь, в таком-то часу ты должна приехать и быть там-то. D'accord? C'est une autre forme de travail, c'est une autre situation, un autre style de vie. Même avant les résultats et l'argent, c'est un style de vie que l'on a quand on fait jeunesse et du network. Это другая совершенно форма работы. Это, можно сказать, совершенно другой стиль жизни, образ жизни, который еще начинается до того, как начинаются заработки и все остальное. Это определенная форма существования, в кавычках, другая жизнь. Bien sûr qu'il y a des choses à faire, il y a du travail à faire parce qu'il n'y a jamais de résultats et jamais d'argent et jamais de succès sans effort. Ça, c'est clair. Конечно же, нужно делать определенную работу, нужно трудиться, потому что никогда ничего не бывает просто так. Без усилий, без труда ничего не получишь в жизни. D'accord, les résultats, le succès, l'argent et la liberté, ça vient jamais sans effort. Результаты, успех, деньги, свобода никогда не приходят к человеку без труда. Mais ici, c'est toi qui peux planifier ton emploi du temps. Но здесь это ты сам можешь планировать свой распорядок дня. D'accord? Dans quelles heures tu fais tes rendez-vous pour présenter le business ou pour des clients ou pour FedEx. Какие часы ты проводишь свои рандеву, свои встречи для того, чтобы встретиться с партнерами, для того, чтобы встретиться с клиентами или с гостями? Ok, je vais dire, je ne vais pas rentrer dans les détails, mais c'est toi qui fixes tes heures. Si à telle heure, tu dois amener tes enfants quelque part ou aller chercher tes enfants à l'école ou je ne sais pas, à ces heures-là, tu fixes rien. Tu fixes avant, tu fixes après les actions à faire pour ton business. Ты сам планируешь, если в таком-то часу или в таком-то ты должен завести детей там в садик или забрать из садика или в школу или еще что-то. Ну, просто ты об этом знаешь и в своем распорядке на эти часы. Ты не планируешь свою работу, не планируешь свои встречи, ты сам решаешь свой распорядок дня. De plus, tu peux travailler de chez toi. К тому же ты можешь работать прямо из дома. D'accord? Je veux dire, ça, c'est aussi un aspect vachement important et qui a été vachement crucial pendant la période de coronavirus. Dans laquelle on est encore, et certains pays plus que d'autres. Это очень важный аспект, основополагающий, который был чрезвычайно важным и играл важнейшую роль именно в разгар эпидемии коронавируса, который был в большинстве стран, в некоторых продолжается до сих пор в большей или меньшей степени. D'accord? C'est-à-dire, quand tu es obligé de rester pratiquement que chez toi, ok, tu peux pas travailler, tu peux pas gagner d'argent. Je veux dire, ça a créé un problème économique dans le monde entier chez des millions de gens. Ça a été un autre virus, le virus des problèmes économiques. И так вот, когда ты вынужден практически постоянно сидеть дома, не можешь выходить, не можешь ездить на работу, не можешь проводить свою работу, обычную работу, это огромная проблема, это вызвало огромный кризис, и это был уже второй одновременный кризис, уже не кризис, связанный с эпидемией коронавируса, а кризис именно... Pandémie, pas que du corona, pandémie économique, et il y a les effets qui continuent.
Это был уже как бы кризис экономический своего плана. И это была уже не пандемия COVID-19, это была уже экономическая пандемия. D'accord? Donc, de pouvoir travailler de chez toi, c'est un atout dans ce genre de situation, et il y en aura d'autres des comme ça. Et c'est un atout en général, quand tu es mère au foyer, tu peux faire plein de trucs de chez toi, et en même temps, tu peux t'occuper de tes enfants et te libérer quand tu dois te libérer. И опять-таки повторю, это огромный козырь. Это очень большой плюс, когда есть возможность в любых условиях работать дома, комфортно, прямо из дома. И ты можешь планировать сам, и когда ты домохозяйка, когда ты мама, ты дома, ты планируешь кучу разных домашних дел и занятий с твоими детьми, и в то же время планируешь в тот же самый день, да, в другие моменты, и занятия своим бизнесом, и рабочие какие-то вещи. Это очень удобно. Flora, je sais pas qui c'est, mais il y a quelqu'un qui a le micro ouvert et ça fait du bruit. Флора, не знаю, кто-то, у кого-то включен микрофон, и нам мешает, потому что очень шумно. Выключите свои микрофоны, пожалуйста, все. Moi, je peux voir, hein. Так, я могу посмотреть, у кого включен. Ah, mais moi, je suis pas administrateur, donc je peux pas leur fermer. Но я не администратор, так что не смогу им закрыть микрофон. Par exemple, je vois Quartava Marina, qui n'a pas le micro fermé. Вот, допустим, микрофон включен у этого человека. Мы будем всех поименно называть, у кого будет микрофон включаться. Выключите микрофоны. Ok, super. Bon, je sais que ça peut arriver, les amis, quand on est... Серж, в продолжении вопроса этой Екатерины, она говорит, что ей кредиты банки не дают. Как быть в такой ситуации? Вот то есть нет денег, но при этом... J'allais venir, Flora, c'est l'aspect argent, c'est clair. Да, я как раз подходил к этой теме, Флора. Да, это аспект денег, финансов, да, конечно. Alors, Ekaterina et tout le monde, parce que ça, c'est quelque chose qui est... Ça, c'est ça intéresse tout le monde. Екатерина и все остальные, потому что такие вопросы интересуют всех. Par rapport à l'argent, déjà, le truc de comprendre, lancer son business jeunesse, c'est quelque chose qui est accessible à tout le monde. Il y a différents niveaux de démarrage, de possibilités de démarrage. Так вот, надо сказать, что запустить свой бизнес, открыть свой бизнес Женес, это доступно всем, потому что старт в бизнесе возможен на разных уровнях, потому что есть несколько способов включения, подписания и возможностей старта, разные. Il y a différents packs de démarrage, c'est-à-dire l'outil pour lancer son business. И есть несколько видов паков для старта, стартовых пакетов, разных видов, которые для запуска бизнеса, да, разного уровня. Irina, accélère un peu. Et il y a des packs qui sont dans quelques centaines de dollars, 200, 300, etc. Il y en a d'autres qui sont entre 500 et 1000 et d'autres qui sont entre 1000 et 2000 dollars. И есть разные цены, есть паки, которые пару сотен долларов стоят, есть паки, которые от 500 до 1000, и те, которые стоят от 1000 до 2. D'accord? Ça veut dire que n'importe lequel, déjà, de ces démarrages, il est accessible à n'importe qui, et même à vous, Ekaterina. Это означает, что какой-то из этих видов старта, видов подписания доступен любому человеку, каждому человеку, и даже вам, Екатерина. D'accord? C'est vachement important à comprendre, les amis. Je peux pas répondre en une seconde à cette question, parce que c'est vachement important de comprendre tous ces aspects. Это очень важно понять, очень. Я не могу за одну секунду ответить на такой вопрос, потому что все эти аспекты очень важны. И очень важно их понять и разобраться. Dans le business traditionnel, pour créer son business et son entreprise, il faut investir beaucoup d'argent. В традиционном бизнесе для того, чтобы открыть свое предприятие и начать свой бизнес, нужно инвестировать много денег. D'accord? Et ça, c'est ce qui rend le business traditionnel pas accessible à tout le monde. Et en plus, on sait très bien ce qui se passe avec le business traditionnel. Ils ont des leviers trop petits, ils sont tout seuls, ils n'ont pas d'aide. Et quand ça marche pas, là, tu perds beaucoup. И нам всем известны минусы традиционного бизнеса, индивидуального предпринимательства. То есть это действительно требует капиталовложений, это требует очень много времени и личных твоих усилий. Ты совсем один, и это все на твоих плечах, и нет никакой помощи. И когда начинаются финансовые трудности или какие-то трудности в бизнесе, то это все тебе надо выносить на своих плечах одному. И это прочувствуешь именно в этот момент, насколько это тяжело.
De plus, l'entrepreneuriat traditionnel, la plupart des business, à moins que tu crées un gros truc, et là, c'est des énormes investissements, ils ont peu de leviers, peu de moyens de levier pour expandre leur business et ne pas avoir de limites. C'est pratiquement aucun business traditionnel, ou alors il faut investir encore bien plus. К тому же в традиционном бизнесе очень маленькие рычаги для расширения, для масштабности, для увеличения своего бизнеса, да. Разве что ты создаешь какой-то бизнес, который очень крупный, крупномасштабный бизнес, тогда это другое. Но большинство видов бизнеса, индивидуальное предпринимательство не имеет таких рычагов или имеет очень маленькие рычаги для того, чтобы развернуться, для того, чтобы раскрутить свое дело. Ok, et les formations dans le traditionnel, je veux dire, soit il n'y en a pas, ou soit elles sont très chères. Bon, c'est autre chose. И обучение в традиционном бизнесе, оно не существует, либо если существует, то оно очень дорогое. Курсы, да, ну это еще другой вопрос. Jeunesse et le network marketing, ça a rendu la possibilité de devenir entrepreneur, même à part-time, d'accord? Ça a rendu accessible ça à n'importe qui. Alors j'ai vu. Jeunesse и сетевой маркетинг дали возможность открыть свой бизнес, индивидуальный бизнес, даже если это на частичной занятости, но эти возможности дали всем и кому угодно. Возможность стать предпринимателем. D'accord? Il y a où tu es employé, on va dire que dans le traditionnel, où tu es employé, ou alors tu es entrepreneur et tu investis, etc. C'est ce que j'ai expliqué. Скажем так, в традиционной сфере или ты наемный работник, или ты бизнесмен и делаешь крупные инвестиции, то, что я уже объяснял. D'accord? Mais il y a plein de gens, ok, on le sait que si on veut prendre son futur en main, il faut pas rester employé, parce que tu maîtriseras jamais ton futur et tu gagneras jamais beaucoup d'argent. Но мы прекрасно знаем, да, и многие люди уже это поняли в мире, что если ты хочешь если ты хочешь взять в руки свое будущее, то тебе нельзя оставаться наемным работником. Okay, parce que okay, tu maîtrises, c'est jamais toi qui décides et tu gagneras jamais beaucoup d'argent. Потому что никогда не будешь ты сам все решать, и ты никогда не заработаешь много денег. Mais en même temps, devenir entrepreneur traditionnel, c'est très compliqué pour la plupart des gens, comme j'ai expliqué tout à l'heure. Но в то же время стать традиционным предпринимателем – это очень тяжело и непросто для большинства людей, как я и объяснял только что. Et aujourd'hui, entre ces deux choses, c'est pour faire une image, il y a une autre possibilité, c'est prendre un business clé en main, accessible. И сегодня между этими двумя полюсами существует нечто третье, то, что я сейчас и говорил, сетевой маркетинг, который позволяет взять в свои руки свое будущее. D'accord? Un business, Irina, un business clé en main. Это бизнес ключ в руки. Qui est prêt et accessible. Который готов и который доступен. D'accord? Et qui te permet non plus d'être en situation, Ekaterina, d'être dans le traditionnel où en plus, de toute façon, les femmes sont toujours moins payées que les hommes. И это позволяет тебе не только не быть больше в традиционной сфере, где к тому же женщинам платят всегда намного меньше, чем мужчинам. D'accord? Mais de pouvoir démarrer quelque chose où tu n'es plus dans la tyrannie du je change mon temps je vends mon temps contre de l'argent à un patron. Но это дает тебе возможность избавиться от тирании того принципа, который заключается в том, что я меняю свое время на деньги. D'accord? Je vends mon temps pour de l'argent pour un patron. Я продаю свое время за деньги хозяину. D'accord? Et tu passes dans un autre modèle de business avec jeunesse où tu vas gagner de l'argent sur la valeur que tu apportes sur le marché. И ты будешь зарабатывать деньги уже от чего-то другого, от той ценности, которую ты приносишь на рынок. D'accord? Donc, je te dis tout ça parce que quand tu comprends la valeur des choses, tu sais quoi? Ta possibilité de trouver l'argent pour le faire change. C'est pour ça que je suis dans ta question. Я говорю это почему? Потому что когда ты понимаешь ценность вещей, ценность того, что ты делаешь, то тогда твоя оценка меняется, и ты находишь деньги. Вот почему я говорю все это в рамках ответа на твой вопрос. Je donne un exemple et après je viens concrètement à l'argent, à ta question d'argent. Я дам пример, а потом конкретно вернусь к твоему вопросу насчет денег. Je vous donne un exemple, d'accord? Я дам вам пример. Vous comprenez ce que je veux dire, qu'il y a des nouveaux secteurs d'activité qui sont le futur, comme jeunesse, d'accord? Для того, чтобы вы поняли, что существуют новые секторы занятости, за которыми будущее, такие как jeunesse.
d'accord, sur lesquels tu es payé, tu touches des pourcentages sur la valeur et les résultats que tu donnes. Et c'est pas lié au temps passé dans le travail, mais à la valeur que tu apportes. В которых ты получаешь процентное вознаграждение за ту ценность, которую ты приносишь с собой, за твой вклад. Да, то есть это не измеряется тем временем, которое ты потратил на работу, а твоим вкладом, ценностью того, что ты отдаешь. C'est comme par exemple, si on prend un exemple traditionnel pour que tout le monde comprenne, avec un agent immobilier. К примеру, если мы возьмем такой традиционный пример, для того, чтобы все поняли, это агент по недвижимости. D'accord? Риэлтор. Un agent immobilier, il arrive à vendre, par exemple, je sais pas, un appartement à 100 000 $. Допустим, агент по недвижимости, ему удается продать квартиру за $100 000. Et il gagne 5% sur ça. C'est un exemple, hein. Regardez И pas. он зарабатывает 5% от этого, к примеру. 5%. Donc 5% de 100 000, il a gagné 5 000 $. 5% это означает, что он заработал $5 000. Maintenant, s'il vend un appart ou une maison à 1 million de $, Теперь, если он продает квартиру или дом за $1 миллион, il prend 5%. он получает 5%. C'est combien? 50 000 $. Это сколько? $50 000. Est-ce que c'est lié au fait qu'il a travaillé plus d'heures? Связано ли это с тем фактом, что он проработал больше часов? Ah, moi j'habite, il a fait quelques rendez-vous de plus pour montrer et vendre la maison à 1 million. OK. Может быть, он провел на несколько встреч больше, чтобы показать или там объяснить что-то насчет дома, который стоит $1 миллион. D'accord, mais il prend 50 000. Pourquoi? Parce que il est payé sur la valeur qu'il a portée sur le marché, d'accord? Но в целом это не так. Ему платят больше, да, он эти 50 000 заработал от чего? В связи с ценностью того продукта, с ценностью того, что он принес на рынок. OK, avec Jeunesse, c'est ce que tu fais, tu crées un réseau et tu mets en relation des gens, OK, avec deux choses qui sont recherchées par tout le monde, la santé et la jeunesse, et une opportunité pour gagner de l'argent. И в Женес это происходит то же самое. Да? Ты получаешь вознаграждение в связи с ценностью, в связи с двумя вещами, которые ты объединяешь, которые ты помогаешь людям найти одновременно. Да? Это возможность здоровья, омоложения, заработка. D'accord? OK. Et donc, quand tu crées ton propre réseau commercial, tu n'as pas de limite, Ekaterina. И когда ты создаешь свою собственную торговую сеть, Екатерина, у тебя нет границ здесь. Tu n'as pas de limite dans le nombre de gens que tu peux toucher ou que tes gens vont toucher, clients ou partenaires dans le monde entier. Нет никакого ограничения в количестве людей, которых ты можешь охватывать своим предложением по всему миру. Или твои люди могут охватывать своим предложением. D'accord? Donc, pas de limite dans le chiffre d'affaires, pas de limite dans les territoires et donc pas de limite dans les gains. Нет ограничений в товарообороте, нет ограничений в территориях, и значит нет никаких ограничений в заработке, которые ты можешь получить. Et tu fais deux choses en même temps. И ты делаешь две вещи одновременно. OK, tu travailles activement pour gagner de l'argent. Ты работаешь активно для того, чтобы заработать деньги. Mais ce travail que tu fais, tu es en train de construire quelque chose qui, à un moment donné, va fonctionner, pas dépendre que de ton travail, et tu es en train de te construire une rente à vie. Но благодаря тому труду, той работе, которую ты проводишь, ты не просто работаешь над сегодняшним моментом, да, ты выстраиваешь что-то такое, что в конечном счете будет приносить тебе пассивный доход. Это своего рода рента, которую ты себе создаешь. Donc, quand tu comprends ça, OK, ton envie de trouver de trouver l'argent qu'il faut pour te lancer, elle change. Mais quand t'as pas cette vision, OK, l'envie de trouver l'argent, il est moins important et on le trouve pas l'argent si on l'a pas. Так вот, когда ты понимаешь это, твое желание найти деньги, оно совсем другое. Ты находишь деньги, ты находишь способы. А когда ты этого не понимаешь, то и желание найти деньги у тебя другое. Соответственно, тебе кажется, что это невозможно, и ты их не находишь. Maintenant, parlons concrètement d'argent. Теперь конкретно поговорим о деньгах. D'accord? Justement, Ekaterina ou qui que ce soit, et j'ai été dans le même genre de situation. Si, justement, aujourd'hui, tu n'as pas d'argent, tu penses que tu n'as pas d'argent, même quelques centaines de dollars pour démarrer quelque chose avec lequel tu penses que tu peux changer ton futur pour toi et tes enfants. Я сам был в таком положении, думаю, многие были в таких ситуациях, да. Если сегодня, Екатерина, тебе кажется, что даже несколько сотен долларов для тебя – это большие деньги, что у тебя нет денег, у тебя нет этих нескольких сотен для того, чтобы вложиться и для того, чтобы изменить свое будущее, будущее своих детей. Ekaterina, ça, c'est un message qui te dit que justement, tu as encore plus besoin de démarrer ce business que ce que tu penses.
Это, Екатерина, именно является посылом для тебя, который говорит, что тебе действительно необходимо, еще в большей степени, чем другим необходимо, войти в этот бизнес. Pour que dans 1 an, 2 ans, 3 ans ou 5 ans ou je sais pas quoi, tu sois pas encore dans la même situation qu'aujourd'hui. Чтобы через год, 2 или через 5 ты не была по-прежнему в такой ситуации, в которой ты находишься сегодня. L'argent, regardez, quand on parle des sommes qui sont en question ici pour faire ce business. Смотрите, когда мы говорим о тех суммах, которые здесь нужны для того, чтобы включиться в бизнес. Микрофоны выключаем, пожалуйста. OK. N'importe qui peut trouver cet argent. Même si on prend plus de $1,000, $1,000, plus de $1,000, tout le monde peut trouver ça. Кто угодно может найти эти деньги, даже если мы берем сумму более $1,000. Все могут найти. Ce sont des sommes que, comment une personne peut les avoir? Ben, quand tu regardes les dépenses que quelqu'un a, d'accord? Peut-être que si tu prends ces dépenses-là et ces dépenses-là, tu les fais plus, et cet argent-là, tu vas l'investir dans quelque chose qui peut te rapporter de l'argent, tu vas voir que tu vas pouvoir dégager un budget pour ça. Это как можно определить? Надо посмотреть, на что человек тратит деньги, разобрать его траты. И, может быть, вот эти траты, вот эти, и вот эти расходы, и вот эти расходы. Ты можешь больше этого не делать, а взять эти деньги и вложить это в свой будущий бизнес и сделать так, чтобы это не были расходами, а чтобы это превратилось в будущие доходы. Tous les gens, quel que soit le niveau économique, on dépense tous de l'argent dans des choses que quand on regarde, on dit, mais attends, ça sert à rien. Il vaudrait mieux prendre ça et l'investir dans quelque chose qui va te permettre de produire de l'argent et d'influencer ta culture. Все люди абсолютно вне зависимости от их доходов, если посмотрят на свои траты, то они убедятся, что есть такие траты. Вот смотришь на них и говоришь, ну вот это же ерунда, это вообще можно было бы не делать, на это можно было бы не тратиться. Так что каждый человек может собрать эти суммы, да, не делать больше эти траты, и эти деньги инвестировать, использовать для чего-то другого. Ça, c'est un aspect. Ensuite, trouver quelques centaines de dollars ou trouver un millier de dollars, OK, en demandant à quelqu'un, en économisant sur quelque chose, en vendant quelque chose, ça, c'est chacun. C'est le problème de chacun. C'est à chacun de trouver sa solution s'il veut changer quelque chose dans sa vie. Потом найти несколько сотен долларов или $1000, да, это проблема конкретного человека. Каждый сам должен ее решить, выкрутиться, на чем-то сэкономить, но что-то больше не тратить, пойти где-то одолжить, да, что-то продать, выкрутиться. Каждый находит свое решение. Если он решил, если он хочет, это его дело. Как найти решение? Да, лично выкрутиться, найти эти деньги. Oui, Ekaterina, je connais bien ça parce que quand j'ai démarré dans le network 27 ans en arrière. Я прекрасно это знаю, Катерина, потому что когда я пришел в сетевой маркетинг 27 лет назад, mon futur sponsor, il me conseille de démarrer avec un gros pack parce que c'est toujours le meilleur outil pour démarrer et lancer son business. Toujours. Мой будущий спонсор, он советовал мне включиться, подписаться в бизнес, взяв большой пакет, потому что всегда в бизнесе это есть, и это самый лучший способ начинать свое дело. D'accord? Et c'était $1,300, un truc comme ça, 27 ans en arrière. И это стоило где-то $1,300, да, в то время. Это было 27 лет назад. Moi, à cette époque-là, j'étais encore prof de judo, je gagnais le salaire moyen français, d'accord? C'était l'équivalent de $500 par mois et j'étais en minus à la banque. В то время я еще был тренером по дзюдо, да, преподавал, и у меня была среднестатистическая французская зарплата, это где-то $500 было в месяц, и, разумеется, я еще был и в минусе в банке. D'accord? Et je lui ai dit, mais, OK, je peux pas faire ça. J'ai pas d'argent, je suis minus à la banque. И, конечно, я ему сказал, но я не могу этого сделать, не могу, потому что у меня и денег нет, и я и так в минусе в банке. Et il m'a répondu quelque chose que depuis j'utilise parce que ça m'a touché et donc je peux toucher les autres avec ça. Он мне ответил что-то такое, что с того времени я использую, потому что это зацепило меня сильно, и значит, я могу зацепить этим других. Il m'a dit, écoute, Он мне сказал, soit tu démarres pas parce que t'as pas d'argent. Слушай, либо ты не включаешься в бизнес, потому что у тебя нет денег. Et je peux rien faire pour toi. Я ничем не могу тебе помочь. Et ce business, il fera rien pour toi. И этот бизнес ничем тебе не поможет. Et tu continues à faire prof de judo et y a rien qui change pour toi. И ты продолжаешь быть тренером по дзюдо, и ничто для тебя не меняется. Ou alors,
Tu changes ton Или focus et tu démarres justement parce que tu n'as pas d'argent. ты меняешь свой взгляд, и ты подписываешься в бизнес, приходишь в бизнес именно потому, что у тебя нет денег. D'accord? Justement, pour commencer à en gagner d'une autre manière, là où il n'y a pas de limite, et là, je peux t'aider. Именно для того, чтобы начать зарабатывать их иначе и зарабатывать там, где нет никаких ограничений в заработках. И тогда я смогу тебе помочь. Et ça m'a pas plu ce qu'il m'a dit, hein? И мне не понравилось то, что он сказал. Parce que c'était un peu tranchant, tu vois. Потому что это было немного резким. Et j'ai pas répondu tout de suite, ok? Il s'est passé quelques jours. Я не ответил сразу же, да, ему на это, и прошло несколько дней. Et puis, bien sûr, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai pris ma décision et j'ai démarré, j'ai pris le grand pack. И, конечно, потом я принял решение. Я подписался, я включился, и я взял большой пакет. Et parce que j'ai pris un grand pack et pour moi c'était de l'argent, c'est aussi quelque chose qui m'a aidé à être encore plus sérieux dans le business. Ça veut dire que ça, c'est un atout pour ta réussite, pour ta réussite. И именно потому, что у меня не было денег, я взял такой большой пак. Я стал очень серьезным, я был гораздо более серьезным в бизнесе, в том, что я делал. И это еще дополнительный плюс, дополнительный козырь, да, для твоего успеха. Это один из козырей. Regarde, Ekaterina, et pour tout le monde, c'est pas pour faire des comparaisons, mais quand tu regardes ça en perspective, ok, ça change les choses, d'accord? Смотри, Екатерина и все другие, я вам так скажу. Просто когда смотришь на это все в перспективе, издалека это меняет вещи. Regardez, jeunesse, ça fonctionne sur tous les continents, dans tous les types de pays, avec les économies différentes, pauvres, moyennes ou riches. Jeunesse работает и функционирует на всех территориях, во всех точках света, в разных условиях, да, то есть там и богатые, и бедные страны с разным экономическим устройством и так далее. D'accord? Et nous, personnellement, notre équipe, on a des groupes sur 4 continents. И у нас лично, вот у нашей команды, есть группы на 4 континентах. D'accord? Et par exemple, on a des gens dans les différents pays ex-République soviétique, on a des gens en Europe, on a des gens en Amérique latine. К примеру, у нас есть люди, которые, дистрибьюторы, которые расположены на постсоветском пространстве, есть люди, которые из Европы, есть люди из Латинской Америки. On a des gens sur le continent africain, on a des gens en Asie. У нас есть люди на африканском континенте, люди из Азии. Bangladesh. Бангладеш. Tu peux imaginer le Bangladesh. Moi, avant, je pensais qu'ils crevaient tous de faim là-bas. Бангладеш. Можете себе представить? Да, я раньше думала, что они там все с голода умирают. Et on a un super groupe. И у нас там суперская группа. Et la majorité des gens, ils démarrent avec un gros pack. И большинство людей, они подписываются там, взяв большой пак за более чем $1000. Donc ici, quand on parle de ces sommes-là, d'accord, c'est pas le problème. C'est de comprendre pourquoi tu dois trouver cette somme-là. Quand tu comprends pourquoi, tu le fais. Здесь, когда мы говорим о таких суммах, это не является проблемой. Главное это понять, для чего тебе нужно найти эту сумму. Когда ты понимаешь, для чего тебе это нужно, это больше не проблема, ты находишь. D'accord. Si je donne l'exemple, ça aussi c'est un classique. Hein, je dis voilà, j'ai ma Porsche qui coûte $100,000 et je veux la vendre vite. Допустим, тоже вот классический пример. У меня есть Porsche автомобиль. Если я скажу, вот у меня Porsche мой стоит $100,000, и мне нужно его срочно продать. D'accord. Le premier qui m'apporte $2,000 en cash, je lui vends. Первый, кто принесет мне $2,000 наличными, я ему продам свой Porsche. D'accord. Qui trouve l'argent? Кто найдет деньги? Tout le monde. Все. Même ceux qui, 5 minutes avant de savoir ça, ils n'avaient pas d'argent. Даже те, которые 5 минут до того не имели ни копейки, все тут деньги найдут. Pourquoi? Parce que... Почему? Ok, tu vois le plus. Почему? Потому что, бам, ты видишь выгоду. Ici, jeunesse, c'est pas un business, c'est pas un coup, une vente d'un truc, c'est quelque chose pour changer le futur à long terme, même toute la vie, et pour tes enfants, et ainsi de suite. И здесь у нас, да, Jeunesse, тот бизнес, который мы предлагаем, это не одноразовая сделка, выгодная сделка на один раз, это не так. Это нечто долгосрочное, это бизнес, это долгосрочный бизнес и будущее, которое изменится для тебя, для твоих детей. Et pour finir sur cette question, même si on pourrait continuer, hein. И чтобы закончить ответ на этот вопрос, даже если бы можно было и продолжать дальше. D'accord? C'est que y a des personnes qui font de leurs enfants, d'accord, une raison pour pas faire les choses. Есть люди, которые своих детей делают причину, чтобы чего-то не делать.
Et il y en a d'autres qui font de leurs enfants une raison pour faire les choses. А другие своих детей превращают в причину, чтобы делать что-то. Ici, on a plein de femmes qui sont des exemples de ça. И здесь у нас есть полно женщин, которые являются примерами этому. D'accord? Et faire un business comme ça, c'est le développement personnel, c'est prendre son futur en main, c'est devenir entrepreneur avec un support, t'es indépendant, mais t'es jamais seul. И здесь это личное предпринимательство, это стать предпринимателем, это взять свое будущее в свои собственные руки. И ты становишься бизнесменом-предпринимателем, но ты не один, у тебя всегда есть поддержка и обучение. Et avec un système, c'est un business clé en main. Bam, t'as rien, t'as juste à écouter les conseils, à apprendre et à faire. Здесь есть система, это бизнес, ключ в руки. И здесь тебе ничего не надо самому выдумывать, просто следовать тому, что уже подготовлено для тебя. Et tu sais, moi, ce que j'ai compris au fil des années, avec ce business, tu donnes un exemple à tes enfants. И знаешь, что я еще понял с течением лет? Это то, что в этом бизнесе ты подаешь пример своим детям. Ok, parce que c'est du développement personnel, parce que tu changes dans ta vision des choses. Потому что это личностное развитие, потому что ты меняешься, твой взгляд на вещи в жизни меняется, мировоззрение. Tu montres à tes enfants que ta valeur et leur future valeur, c'est pas de gagner $500 par mois ou même $1000 par mois pour un patron toute sa vie. И ты даешь понять своим детям, что твоя ценность, их ценность, да, в жизни не заключается в том, чтобы работать на начальника, на хозяина, зарабатывать там $500 всю твою жизнь, да, каждый месяц. $10 et вот это билет, c'était ta valeur toute ta vie. Или там $1000, и вот такой была цена всю твою жизнь. D'accord, tu montres autre chose à tes enfants. Donc ты показываешь что-то другое своим детям. Parle pas en même temps que moi. Des raisons pour faire ce business, il y en a des tonnes. И причин, чтобы строить этот бизнес, их есть масса. D'accord? Et quand on veut devenir un géant, il faut se mettre sur les épaules d'un géant. Et Jeunesse et notre équipe, c'est justement l'épaule du géant. И когда ты хочешь стать великаном, надо сесть на плечи великану, гиганту. И Jeunesse – это такой великан. Jeunesse et notre équipe, c'est ça. Jeunesse и наша команда – это именно это. Ok, je m'arrête. Je sais que c'était très long, les amis, mais comment ne pas toucher tous ces aspects avec ces questions très larges et très importantes? Я останавливаюсь, да, я знаю, что это было очень длинным ответом, но как возможно не сказать все это? Это действительно очень широкий вопрос, всеохватывающий, и очень было много важных моментов, которые надо было раскрыть. Следующий вопрос. Вопрос гостя от Яны Богоявленской. Серж, добрый день. Человек работает в другой сетевой компании, имеет команду, хорошие чеки, но считает, что переход в Jeunesse будет предательством. Что ты думаешь на этот счет? Vous avez des super questions, hein? C'est des questions d'invités? У вас супер вопрос вообще. Вы уверены, что это гостей вопросы? Super. Bon, je connais... On t'entend pas, Flora. Тебя не слышно, Флора? Да, он еще в Jeunesse не подписался, значит, он гость. C'est pas encore démarré, hein? C'est un invité. Как имя? Не знаю имя этого человека, но это гость Яны. Ok. Alors, l'invité de Yana. Так вот, гость Яны. L'invité X de Yana. Гость X от Яны. Je connais très bien ce genre de situation parce qu'en 27 ans de carrière, j'ai travaillé avec plusieurs compagnies, donc j'ai changé plusieurs fois de compagnie. Я прекрасно знаю такого рода ситуации, потому что за 27 лет карьеры я не раз менял компании, переходил. D'accord. Et il y a eu différentes situations. Bien sûr, le but à un moment donné, c'est de trouver la compagnie avec laquelle tu construis tout le reste de ta vie. И были разные ситуации, да, бывает все в жизни, но цель в таких перемещениях всегда одна. Это цель найти ту самую компанию, главную компанию с большой буквы, в которой ты останешься и будешь всю твою жизнь. D'accord. Et c'est vrai qu'avant Jeunesse, on n'a jamais rencontré une compagnie pareille. On a envie, ou vraiment, on sent que on peut construire pour toujours ici. Et pourquoi on n'a jamais rencontré une compagnie comme ça? Parce qu'avant Jeunesse, il n'y a jamais eu de compagnie comme ça. И это правда, что до Jeunesse мы никогда не видели такой компании, в которой хочется остаться и строить, и продолжать всю твою жизнь, и это возможно. И почему мы никогда не видели такой компании, такого уровня компании? Потому что до Jeunesse такой компании просто не было, не существовало. D'accord. Donc, quand tu prends une décision de changer de compagnie, de venir à Jeunesse, c'est parce que tu vois que ici, les perspectives, la situation
te permettent de réaliser tes ambitions et tes rêves de networker. Ici, c'est possible à long terme. Когда ты принимаешь решение перейти из своей компании в Женес, это потому, что ты видишь, что здесь есть совсем другие перспективы, совсем другие возможности для тебя и для твоей команды. D'accord. Comme tu le sais, nous, on a fermé notre propre compagnie. On n'était pas dans une compagnie. On a fermé notre bébé, notre compagnie pour rejoindre Jeunesse. И, как тебе известно, мы закрыли свою компанию для того, чтобы прийти в Женес. Мы не просто ушли из какой-то компании, да? Мы закрыли свою собственную компанию. Это было наше детище, да, то, что мы строили, то, что мы создавали много лет. И мы приняли решение закрыть и уйти в Женес. Pourquoi? Почему? Parce qu'on a vu que les possibilités qu'il y avait avec un géant, un jeune géant comme Jeunesse, nous permettaient des choses pour nous et notre équipe que jamais on ne pourra réaliser avec notre propre compagnie. Потому что мы увидели, что те возможности и шансы, которые давал нам молодой гигант, великан, да, с названием Jeunesse, те перспективы, которые нам предоставлял нам и нашей команде, никогда мы не могли бы сделать то же самое и получить то же самое в своей компании. D'accord? Donc, à un moment donné, la décision, c'est soit on continue notre compagnie, soit on va à Jeunesse. Parce que toutes les autres compagnies, elles n'étaient pas comparables à Jeunesse. Ça ne nous intéressait pas. Потому что, и поэтому в один прекрасный момент вопрос стоял ребром очень просто. Либо мы продолжаем свою компанию, либо мы идем в Jeunesse. Потому что о других компаниях речь не шла, потому что на рынке никто не был сравним Jeunesse. Okay, je respecte toutes les compagnies sérieuses de network. Я уважаю все компании, серьезные сетевые компании. Mais, et bien sûr, chaque distributeur ou chaque leader des compagnies disent ma compagnie c'est la meilleure, c'est normal, ça fait partie du jeu. Конечно же, любой дистрибьютор, лидер сетевой компании говорит, моя компания самая лучшая, утверждает, что их компания самая лучшая, потому что так устроен этот бизнес, таковы правила игры. Mais les gens peuvent se tromper, les gens peuvent mentir, mais les chiffres et les résultats, non. Но люди могут ошибаться, люди могут солгать, но результаты и цифры солгать не могут. D'accord. Et donc, nous, quand on a regardé ce qui se passait à Genève, parce que nous, quand on a créé notre compagnie, Denis, je crois que Yana m'a écrit, qui s'appelle Denis. Denis, quand on a créé, c'est des aspects importants. Quand on a créé Jeunesse, on a créé Jeunesse 6 mois après la création quand on a créé notre compagnie, c'était 6 mois après le démarrage de Jeunesse. Мне кажется, она написала, что человека, который задал вопрос, зовут Денис, да, поэтому я буду обращаться, теперь говорить Денис. Так вот, когда мы открывали свою компанию, мы открыли ее через 6 месяцев после открытия компании Jeunesse, практически одновременно. Et on connaissait les propriétaires d'avant Jeunesse, et on connaissait le number one de Jeunesse d'avant Jeunesse. И мы знали владельцев, учредителей компании Jeunesse еще до Jeunesse, и мы знали номер 1 компании Jeunesse еще до Jeunesse. Donc déjà, il y avait une relation de confiance parce qu'on connaissait ces gens. Так что уже, во-первых, у нас было доверительное отношение к этому всему, потому что мы знали этих людей. Et quand dès la première année où on a ouvert notre compagnie, ils nous ont contactés pour dire, OK, venez nous rejoindre au projet Jeunesse. Mais on a dit non. On a dit non pendant 5 ou 6 ans parce qu'on était focus sur notre compagnie. С первого же года открытия Jeunesse они нам предлагали прийти. Они говорили, приходите к нам, приходите в Jeunesse. Но мы отвечали церикам постоянно нет, потому что мы были сконцентрированы на развитии нашей собственной компании. Et on a fait des bons résultats, mais quand on regardait ce qui se passait avec Jeunesse, on me disait, mais comment c'est possible? C'est des extraterrestres. Allô? Irina? И мы достигли хороших результатов, но когда мы смотрели на Jeunesse, мы были поражены, мы каждый раз говорили, ну как они это делают, как это возможно? C'est des extraterrestres ou quoi? Они что, инопланетяне, они с другой планеты? Puisque si on part de notre industrie, puisque c'est avec un pro a priori que je parle, le record dans toute l'histoire de notre industrie du network marketing et de la vente directe. Потому что если мы будем говорить об нашей индустрии, то, что, насколько я понимаю, я сейчас говорю как раз тоже, да, с человеком из нашей индустрии, с профессионалом. Так вот, если мы будем затрагивать нашу индустрию, то абсолютный рекорд, который существовал до Jeunesse. C'était New Skin, la compagnie qui avait atteint le $1 milliard annuel le plus rapidement dans l'industrie.
Это была компания New Skin. Это была та компания, которая быстрее всех других за 20 лет достигла своего первого $1 миллион в год. Товарооборот. Миллиарда долларов в год. Товарооборот. Au bout de 20 ans. Это они сделали через 20 лет. C'était le record. Это был рекорд. Et puis on a vu Jeunesse qui a dépassé le $1 milliard annuel la 6e année. И потом пришли Jeunesse, которые превзошли $1 миллиард в год на 6-й год существования. 150 pays ouverts. 150 открытых стран. Okay, des centaines de millionnaires. Сотни миллионеров. D'accord? Des records, des awards, des choses qu'aucune compagnie n'a jamais fait en aussi peu de temps. Рекорды, награды, призы. Это все то, чего другие компании никогда не делали за такой период времени. D'accord? Et en même temps aussi, il y a comment dire, une association, une entité indépendante qui a fait un peu une analyse sur les commissions que reverse Jeunesse. При этом также существует одна независимая организация, которая провела статистику, независимое исследование, по которому были определены средняя сумма комиссионных, которые переводит Jeunesse ежемесячно. Sur un an, d'accord? За год было подсчитано. Et bon, moi, ils sont en dessous la vérité parce qu'il y a plein de choses qu'ils prennent pas en conséquence, mais même comme ça. Данные у них занижены на самом деле, да, потому что очень многие вещи там не учитываются в заработках. Но даже так, даже при этом. Mais dans leur analyse, ils disent que, OK, Jeunesse, autour de 400 millions de dollars annuellement paye en commission aux distributeurs. Irina, tu disparais à chaque fois. И on m'entend ou pas? Oui, maintenant oui. И там было сказано, что компания Jeunesse ежегодно переводит более $400 миллионов комиссионными своим дистрибьюторам. C'est en moyenne, si on fait une moyenne sur l'année, c'est entre 1 et 2 millions de dollars par jour. И если мы это сделаем среднее, посчитаем за год, то это будет от 1 до 2 миллионов долларов в день. D'accord? Je veux dire, ça, c'est les chiffres, ça, c'est les faits. Это цифры, это факты. D'accord? Et la compagnie, elle a tout juste 10 ans. И компании всего едва только 10 лет. C'est la plus jeune compagnie à milliards de dollars dans notre industrie. Это самая молодая миллиардная компания в нашей индустрии. Et il y a deux choses qui sont réunies, qui n'ont jamais été réunies ensemble, Denis. И есть две вещи, которые тут объединились, которые раньше никогда не объединялись вместе, Денис. La crédibilité. Это авторитет, убедительность. Milliard. Plus d'un milliard par an depuis 5 ans. Более миллиарда в год в течение 5 лет. 10 ans. 10 лет существования. Crédibilité. Убедительность. История. Результат. D'accord? Solidité. Прочность, надежность. Et en même temps, и в то же время seulement 10 ans. Всего 10 лет. Et donc, il y a tout à faire. On est dans le momentum pour grandir avec cette compagnie. И значит, все еще впереди. Мы попали в нужный момент времени в этой компании. D'accord? Donc, ça veut dire que actuellement, Denis, que tu saches, il y a une nouvelle vague de leaders, petits, moyens, grands, de différentes compagnies qui rejoignent Jeunesse partout dans le monde. И ты должен знать, Денис, что на данный момент идет волна подключений, что есть множество лидеров сетевого маркетинга, маленьких, средних и больших, которые по всему миру приходят в Jeunesse. D'accord? Pourquoi maintenant? Почему сейчас? Parce que il y a une partie d'entre eux, ils en ont marre de travailler avec des compagnies style, ouais, on est les premiers, et puis ces compagnies-là, ok, elles durent 6 mois, 1 an ou 2 ans, et puis elles dégagent. Потому что части из них просто надоело работать с такими компаниями, которые определенное время кричат: мы самые первые, мы самые лучшие во всем и так далее. А потом проходит каких полгода, и они исчезают, да, компании вообще закрываются. Им надоело работать с такими компаниями. Полгода, 1 an, 2 ans, et poum, elles ferment, elles dégagent. Полгода, год, 2 года, и все, компания закрыта. Une autre partie, ce sont des leaders qui travaillent avec des grosses compagnies qui existent depuis 20 ans, 30 ans, 50 ans. Другая часть – это люди, которые работают с крупными компаниями, которые существуют в сетевом уже очень давно, которым 20, 30, 50 лет. D'accord? C'est pas parce que les compagnies sont pas bonnes, mais le momentum de ces compagnies, il est passé déjà. И это не потому, что компании плохие, но момент времени, момент взлета для этих компаний, он уже позади.
Et eux, ils sont déjà dans ces compagnies-là depuis des années, et ils ont compris que s'ils n'ont pas explosé avant, ils vont pas arriver à exploser maintenant parce que le timing est passé. И они в этих компаниях уже многие-многие годы работают, и они осознают, что если у них должен был быть такой момент взлета для них, то он бы уже был в прошлом. А так у них же момент уже для них упущен. Et une autre catégorie de leaders, c'est ceux qui sont avec des compagnies qui, peut-être comme la nôtre, il y a 4 ans en arrière, qui sont bien, mais qui ont pas les moyens d'exploser. А другие люди – это такие компании, которые так же, как для нас это было в свое время, да, это хорошие компании, но в то же время у них нет средств, нет возможностей для того, чтобы был настоящий взлет в компании. D'accord? Donc, c'est que, tu sais, il y a un exemple que je prends souvent, mais ça sert à tout le monde, ce que je suis en train de dire là, hein, les amis. Hein. Но есть такой пример, который я даю очень часто, вы знаете, это полезно для всех, то, что я сейчас говорю, друзья. C'est comme si moi j'étais un entraîneur d'une grande équipe de football, d'accord? И это так, как если бы я был тренером какой-то большой крупной футбольной команды. D'accord? Je sais pas, le Real de Madrid, le Barça, un truc Не comme знаю, Реал Мадрид, Барселона и так далее. un club riche qui joue dans la Ligue des Champions, qui est au plus haut niveau. Какой-то богатый клуб, который чемпион лиги на высоком уровне. D'accord? Et on a nos écoles pour développer des nouveaux professionnels et des futurs champions avec nos propres personnes, d'accord? И у нас есть наше собственное обучение, наши школы для того, чтобы развивать наших игроков, да, чтобы они росли, становились более профессиональными. Et champions, futurs champions. И чемпионами, будущими чемпионами. Et une autre partie du business, c'est aussi И другая часть бизнеса. De recruter des pros qui sont des pros, qui sont des champions potentiels et qui jouent dans d'autres clubs. Naнимать профессионалов, которые действительно высокого уровня профессионалы, которые работают в других клубах. D'accord? Et de leur dire, OK, regarde, pour faire le même sport le même sport, le même travail pour lequel tu es passionné, viens le faire chez nous. C'est un projet beaucoup plus grand, avec beaucoup plus de perspectives. И это для того, чтобы сказать им, смотри, ты будешь заниматься тем же самым видом спорта, ты будешь играть в футбол, ты будешь делать ту же самую работу, что ты делаешь здесь. Но у тебя будет гораздо больше перспективы и гораздо большее будущее. Un projet plus grand, plus excitant. Это больший проект, более масштабный, более возбуждающий. Plus de possibilités pour toi pour changer ta vie. И больше возможностей для тебя, чтобы менять твою жизнь. Et avec Jeunesse, c'est ça et c'est ce qu'on peut faire. И Jeunesse, это именно это, и это то, что мы можем делать. Tu sais, pour finir sur cette question, j'ai changé plusieurs fois de compagnie et à chaque fois, je l'ai fait avec succès. И чтобы закончить отвечать на этот вопрос, ты знаешь, я несколько раз менял компанию, переходил из одной компании в другую, и каждый раз переход у меня был успешным. D'accord? Pourquoi? Parce qu'à chaque fois que la décision a été prise, elle était sincère, elle était vraie, elle était fondée sur le fait que je sais que c'est mieux pour moi et mieux pour mon équipe, et je leur montre et je leur parle et je partage ça avec eux. Почему? Потому что каждый раз, когда я принимал такое решение, это было решение искреннее, это было решение твердое, настоящее решение. Вот. И я делился этим со своей командой. Я говорил им, и мое решение было неизменным. D'accord? Et je leur disais, OK, les amis, je veux qu'on vous fassiez avec moi parce que ici, c'est meilleur pour mon futur, pour votre futur, pour les futures personnes qu'on va démarrer. И я говорил своим людям, я, друзья, хочу, чтобы вы пошли со мной, потому что там будет лучшее будущее для вас, лучшее будущее для меня, для нас всех и для ваших будущих людей, которые придут. Okay? Mais tout le monde a bien compris que qui viennent ou qui viennent pas, moi, j'y vais. Все прекрасно всегда осознавали, что вне зависимости от того, пойдут они или не пойдут, я все равно пойду. D'accord? Et ça, c'est vachement important. Et c'est une erreur que font beaucoup de leaders. Ils ont peur de perdre leurs gens, ils leur demandent leur avis, et c'est ce que font la plupart, et ils se plantent. Et il y a 1% des leaders qui font les choses bien et qui font ce passage-là avec succès. И этот момент ужасно важен, потому что большинство людей совершают проблему. Они вместо того, чтобы принять решение, спрашивают мнение своих людей и так далее. И очень мало людей... Ils ont peur de perdre leurs gens. Они боятся потерять своих людей. И очень мало людей совершают правильный переход. Может быть, это 1% из тех, которые делают этот переход правильно и успешно. Et notre équipe, on sait faire ça. А наша команда умеет это делать. D'accord? Et quand tu prends ta décision et que tes gens, ils sentent qu'ils viennent ou qu'ils viennent pas, tu y vas, c'est justement là où tu as plus de gens qui ont envie de te suivre. И когда ты принимаешь свое решение, и люди твои понимают, что вне зависимости от того, пойдут они или не пойдут, ты все равно пойдешь, вот тогда и будет
намного больше людей, которые захотят за тобой пойти. De plus, tu n'es pas tout seul, Denis. Il y a une équipe, un upline avec toi qui sait faire ça et qui va t'aider pour parler aussi avec tes gens. Même moi, je peux parler avec ton groupe. К тому же ты не один, Денис. Тут рядом с тобой есть люди, есть команда, есть лидеры, которые помогут тебе сделать это правильно, которые могут поговорить с твоими людьми. И даже я могу, если надо, поговорить с твоими людьми. D'accord? Parce que des arguments, je peux pas développer tout maintenant. Tu vois, déjà, ma réponse, elle est longue. Mais pour montrer pourquoi c'est à jeunesse qu'il faut mettre son temps pour faire une carrière de networker, et des arguments, il y en a des tonnes et c'est des faits. Потому я сейчас не могу развивать, да, углубляться в этот вопрос. Но на самом деле таких аргументов, которые показывают, что именно в Жунес надо приходить и строить свою карьеру, их масса, их очень много. Окей, следующий вопрос. Так, следующий вопрос. От гостя Оксаны Горкуновой. Тоже не знаю, как зовут гостя. Вот, у гостя есть традиционный бизнес, который занимает все время. Ага. И это останавливает, чтобы серьезно заняться новым, вот, то есть Женес. Вот. А несерьезно не вижу смысла. То есть, вот. Продолжай говорить, Флора, пока я кушаю резервы. Да, вот, поэтому у человека стоит выбор, как бы, есть свой серьезный бизнес, как бы традиционный, вот, но сетевой, как бы, на это, наверное, нет времени уже, получается, и если уж делать, то делать серьезно, вот как говорит гость. Делать это серьезно. Bien connu. Bon, ça aussi, c'est une question intéressante. Je vous remercie tout le monde parce que les questions sont vraiment intéressantes à Это répondre. тоже интересный вопрос. Я всех вас благодарю, потому что у вас действительно очень интересные вопросы, очень интересно на них отвечать. En général, les gens qui réussissent dans quelque chose de nouveau qu'ils entreprennent, très souvent, c'est les gens qui sont déjà très occupés avant. D'accord? Очень часто те люди, которые добиваются успеха в чем-то, что они предпринимают, это бывают такие люди, которые чрезвычайно заняты уже в чем-то другом до того. Pourquoi? Parce que ce sont déjà des gens actifs, qui entreprennent, qui se battent, qui sont ambitieux. Ils sont pas en train de rien faire et d'attendre l'opportunité qui tombe du ciel. Почему? Потому что изначально это люди активные. Они предприниматели, они что-то предпринимают, они что-то делают, за что-то борются, ведут активно свою жизнь. Они действуют, они амбициозны, они не сидят сложа руки и не ждут, когда на них какие-то шансы сами свалятся. D'accord? Et ça, c'est les gens, c'est les gens qui créent des résultats. Quand ils démarrent quelque chose, ils vont créer des résultats parce que c'est des gens qui sont habitués à agir et à vouloir des résultats, pas à brasser de l'air. И это люди, которые достигают результатов, потому что они привыкли к этому. Они привыкли еще до того к тому, что они должны действовать, бороться за свои результаты. Они хотят, они активны, да, и они готовы бороться за свои результаты. Действовать. En termes de temps, un des aspects de la beauté de notre business, c'est que la plupart des gens, 98% des gens, démarrent toujours le network marketing à part-time. Касательно времени, свободного времени, это одна из самых красивых сторон в нашем бизнесе, прекрасных сторон. Именно то, что здесь 98% людей практически, которые приходят, они подписываются на частичную занятость, на полставки. D'accord? Et c'était le cas pour moi, etc. D'accord? И это так было также и для меня, и так далее. Donc, même quand tu es entrepreneur, tu sais que tu peux consacrer le temps que toi, tu vas décider pour faire le network. Tu peux le faire, c'est possible. Поэтому даже когда ты предприниматель, ты знаешь, что то время, которое ты решишь выделять на это, ты сможешь выделять на развитие своего бизнеса и в сетевом. De plus, si c'est un entrepreneur, il peut très bien voir que ce business model où il y a peu d'investissement, mais où les possibilités sont grandes. Vas-y, je vais continuer. К тому же, если он предприниматель, то он прекрасно может заметить, что это бизнес-модель, в которой инвестиции такие маленькие, но в которых такие большие возможности. Et que c'est quelque chose, ok, tu dois travailler pour mettre des choses en place, mais à un moment donné, les choses que tu as mis en place, elles continuent à te payer. Ici, t'es pas payé qu'une fois sur un travail ou un résultat fait. И здесь это нечто такое, в котором нужно поработать, потрудиться, но это не одноразовое вознаграждение за одноразовый труд. Это что-то такое, что ты строишь, да, что это будет долгосрочным, что эти твои вложения потом принесут свою прибыль. Irina, quand tu fais un résultat, ok, un travail, une action, un résultat, tu es payé plusieurs fois, c'est récurrent. Это будет долгосрочная прибыль, когда ты делаешь какую-то работу, какой-то результат. Это будет многоразово приносить тебе доход.
Parce que quand tu démarres un partenaire, tu travailles bien avec lui, ok, il commande ses produits, il démarre des gens, ok, tu vas être... Потому что когда ты подписываешь какого-то партнера, правильно это делаешь, ты работаешь правильно с ним, он подписывает своих людей. Il commande ses produits, il travaille avec ses gens. Je veux dire, tu as fait un travail une fois et tu es payé, ok, peut-être même toutes les semaines sur ça. Он заказывает свой продукт, он подписывает, приводит своих людей, они делают свои заказы и так далее. То есть тут ты сделал одно дело, работу, да, но потом тебе много раз за это будет приходить вознаграждение. Même toutes les semaines, tu vas être payé sur ça. Даже каждую неделю тебе будут платить от этого. C'est-à-dire, tu mets quelque chose qui, à un moment donné, au début, c'est de l'argent que tu gagnes en travaillant, et tu construis quelque chose qui va t'apporter de l'argent, ok, passif, même quand tu dors. Et ça, un entrepreneur, il sait la valeur de ça. Здесь это нечто такое, что приносит тебе заработок, тебе заплатят за что-то, что ты сделал, да, и за твой труд тебе будут оплачивать, за сделанное. Но потом со временем это будет превращаться во что-то такое, что будет приносить тебе деньги также и за тот труд, который был сделан когда-то давно. Да, то есть это уже будет пассивный доход. Я думаю, предприниматели прекрасно понимают, что это такое, насколько это важно. Предприниматель понимает ценность такого. D'accord. Donc quand tu comprends ça, un entrepreneur, il se dit, ça vaut le coup que je dégage X heures par jour ou par semaine pour pouvoir commencer à construire ce business, d'accord? Понимая это, предприниматель прекрасно может себе сказать, что это стоит того, чтобы он нашел, выкроил какое-то время для того, чтобы начать заниматься этим бизнесом на частичной занятости. Maintenant, il y a un autre aspect très important, c'est que dans notre business, il y a 3 catégories de gens qui veulent faire le business, on va dire. Теперь тут есть другой очень важный аспект. Это то, что можно сказать в нашем бизнесе. Есть 3 категории людей, которые занимаются бизнесом. Ils veulent faire le business. Которые хотят заниматься бизнесом. Ceux qui ont pratiquement pas de temps. Это те люди, у которых практически нет времени. Ceux qui ont un peu de temps. Те, у которых есть немножко времени. Et ceux qui ont beaucoup de temps. И те, у которых много времени. Pour ceux qui ont beaucoup de temps, fantastique, on peut travailler, ça accélère les résultats, c'est clair. Те, у кого много времени, прекрасно, да, это можно работать сколько угодно, это будет ускорять результаты. Ceux qui n'ont pas de temps, vous pouvez démarrer le business et donner vos contacts à votre sponsor et à votre plan qui a du temps et qui, eux, vont travailler avec vos gens pour développer l'équipe. И те, у кого нет времени, вы можете прекрасно дать контакты ваших знакомых, ваших людей, вашим спонсорам, вашим лидерам вышестоящим, и они будут работать, приглашать и развивать. D'accord? Ça veut dire que vous allez avoir votre business qui va se développer. Vous, votre partie, c'est d'apporter les contacts et votre plan va travailler avec vos contacts pour créer une équipe, des clients, des résultats, du chiffre d'affaires, de l'argent. Это означает, что ваш бизнес будет расти, будет развиваться, и ваша часть работы в этом бизнесе это будет давать контакты людей, приносить контакты каких-то знакомых и так далее. А ваши спонсоры, ваши лидеры, они будут работать, встречаться, подписывать, то есть они будут делать работу именно контактирования с людьми. Et à un moment donné, je suis sûr que tu vas avoir envie de dégager du temps pour être aussi dans le business et pas simplement mettre tes contacts en contact avec ton upline. И я уверен, в определенный момент у тебя также захочется больше времени уделять бизнесу, присутствовать и самому проводить контакты, встречи, а не просто передавать данные, контактные своих людей своему плайну. Ceux qui ont un peu de temps, eux, ça se planifie pareil pour exploiter ces X heures par semaine de libre à consacrer au business, de les exploiter de la manière la plus efficace en planifiant le travail avec vos sponsors. И у того, у кого есть немного времени, тоже можно сделать очень эффективное планирование с вашими спонсорами и запланировать именно те часы, когда вы свободны, чтобы правильно выделять это, эффективно тратить это на свой бизнес. Moi, quand j'étais judoka, 100% de mon temps, c'était le judo et l'entraînement. Когда я был дзюдоистом, 100% моего времени это было дзюдо и тренировки. D'accord, 100% de mon temps actif, je veux dire. 100% моего активного времени, я имею в виду. D'accord. Et mon salaire, c'était $500 par mois. И моя зарплата, это было $500 в месяц. Quand j'ai changé là où je mettais mon temps et que je l'ai mis dans quelque chose où il y a pas des perspectives et pas de limites. Когда я поменял то место, куда я вкладываю свое время, и стал вкладываться в то, что не имеет никаких границ, ограничений и имеет большие перспективы.
OK, mes revenus, au bout de X mois et X années, ils ont changé. Je me suis mis à gagner 6 à 7 fois par jour mon salaire mensuel de prof de judo. Мои доходы с течением времени, с течением лет, они и сильно очень изменились. И я стал в конечном счете зарабатывать в день в 6-7 раз больше, чем моя когда-то зарплата месячная тренера по дзюдо. D'accord? Donc voilà ce que je peux répondre rapidement. Вот, что я очень быстро могу ответить на это. Les entrepreneurs, ils doivent comprendre que ça, c'est le modèle du futur. Il y a des modèles qui Предприниматели должны понимать, что это модель будущего. Et avec le Covid, И с COVID-19, je veux dire, vous savez, maintenant, vous avez besoin de vous focaliser au moins comme un plan B, si c'est pas le plan A pour le moment. вам необходимо сфокусироваться, во всяком случае, в качестве плана Б, если это пока что не является планом А, sur un pandemic-proof business. сконцентрироваться на бизнесе, который устойчив к пандемии. D'accord? Ça veut dire que même quand il y a la pandémie, quand on doit rester chez soi, on peut faire le business et avoir de la croissance. C'est ce qui s'est passé avec Jeunesse. То есть, когда даже есть эпидемия или пандемия, то и тебе приходится оставаться дома, то ты можешь работать в своем бизнесе, и твой бизнес растет и развивается. Это то, что и произошло с Jeunesse. Parce qu'on peut le faire offline avec les gens et on peut tout faire online de chez soi avec Internet. Comme maintenant. Потому что можно это строить офлайн с людьми, и можно абсолютно то же самое делать все онлайн через интернет. Et les amis, les entrepreneurs, il y a des millions de gens dans le monde entier à Helsinki qui aujourd'hui sont à la recherche d'un plan B parce qu'ils ont compris que ce qu'ils font, ça va pas. D'autant plus quand il y a une situation comme la crise avec le Covid. Et ils ont compris que des situations comme ça, il y en aura plein dans le futur. Des différentes raisons. Миллионы людей по всему миру, которые сейчас заинтересованы в сетевом, заинтересованы в приходе в сетевой маркетинг Jeunesse, потому что они понимают, которые ищут план Б, потому что они понимают необходимость этого, что таких ситуаций, которые была сейчас, пандемических ситуаций, они еще будут, и это еще будут такого рода ситуации, и очень необходимо, они осознают необходимость такого плана Б. D'accord. Donc voilà, ok, voilà. Peut-être une dernière question. Может быть, давайте еще последний вопрос сегодня разберем. Слушаю. Une ou deux. Один или два. Vous voulez plus? Или вам надо больше, хотите больше? Давайте еще парочку вопросов посмотрим. Я не против, без проблем. Мне нравится отвечать на вопрос, поэтому нет проблем. Ну вот в продолжение того вопроса, который ты задал, тут тоже вот есть вопрос, что сейчас очень сложная ситуация, карантин по всей планете, да, из-за пандемии, вот, и что делать, как бы вот, тут вопрос стоит, как будет с продукцией компании, у большинства людей нет денег, то есть я так понимаю, что нет работы, то есть не на что купить, но вопрос денег ты уже затрагивал, да, вот, я продолжу немножко вопрос этот, потому что у моих гостей есть такой похожий вопрос. Почему сейчас, вот надо включаться именно сейчас? Потому что мне говорят, допустим, да, что вот будет подходящий момент, когда все закончится, когда у меня там, я там через месяц, через 2, через полгода я соберу деньги, там, скажем, да, вот я там, у меня там улучшится ситуация с работой, вот, и тогда я, может быть, к вам приду. Вот, okay. Что ты думаешь? Alors ça c'est pareil, hein, vos questions elles sont super intéressantes, mais c'est des questions larges, d'accord? Да, то же самое, очень-очень интересные у вас вопросы, но вопросы очень широкие. Pourquoi c'est le meilleur moment? Déjà par rapport à ça, Почему сейчас это самый лучший момент? Во-первых, относительно этого, Флора. Le meilleur moment, c'est toujours maintenant. Самый лучший момент это всегда сейчас. Parce que quand quelqu'un il attend le bon moment pour faire quelque chose, il n'y a jamais le bon moment. Потому что когда кто-то начинает ждать подходящего момента, чтобы что-то сделать, этот подходящий момент никогда не наступает. Le moment, ok, j'attends le bon moment, il vient jamais. Il y a toujours quelque chose qui est là, qui va pas, qui dérange et qui fait que c'est pas le bon moment. Когда человек говорит, я буду ждать хорошего подходящего момента, то это чаще всего никогда не наступит, потому что всегда встречается, всегда в жизни случается неожиданное, то это, то та проблема, то это не к месту, то еще что-то. Всякие помехи, это всегда будет. Donc le bon moment pour démarrer une opportunité sérieuse, c'est toujours tout de suite, maintenant. Поэтому правильный момент для того, чтобы ухватиться за исключительную возможность и начать что-то, это сейчас. Это всегда сейчас.
Il y a un exemple que j'utilise parce que c'est une métaphore, c'est bien imagé. Есть такой пример, который я использую, потому что это метафора и очень хорошо иллюстрирует. C'est comme si quelqu'un dit avant de prendre ma voiture ou de commander un taxi, j'attends que tous les feux dans la ville soient ouverts. Это так, как если бы человек говорил, я до того, как сесть за руль или вызвать такси, подожду, пока все светофоры в городе переключатся на зеленый свет. Это значит никогда. Okay. Donc tu prends, il y a un feu rouge, tu t'arrêtes, tu attends, tu cherches un raccourci, mais ok, tu y vas, quoi. Поэтому ты садишься и едешь. И если есть красный свет, ты ждешь, пережидаешь или ищешь другие пути, но ты берешь и едешь. Ты не Donc ждешь. ça, c'est une chose. Это одно. Deuxième chose, il y a, ok, Второе. dans chaque crise, il y a des gens qui changent leur vie et leur futur en mieux. В каждом кризисе есть люди, которые меняют свою жизнь и свое будущее к лучшему. D'accord? Je parle de business éclairé, je parle pas de business tordu, ok? Я говорю о честном бизнесе, просветленном. Я не говорю о грязном бизнесе. D'accord? Pourquoi? Parce que dans les périodes comme ça, quand il y a tout le monde qui est là et qui a peur et qui fait attention, etc., il y en a d'autres qui, au contraire, ils font l'inverse. Et ces gens-là, ils inspirent et ils attirent tous les autres. Потому что в такие периоды, да, непростые, тяжелые периоды, всегда есть те, которые боятся, сидят, ждут чего-то, и другие, которые делают, которые идут, не боятся, и которые вдохновляют своим примером других. И таким образом они притягивают к себе людей. Ils font l'inverse de la masse. Они делают не так, как массы других людей. Et ça inspire et ça attire les gens parce que les gens, ils ont besoin, on a tous besoin de leaders à suivre pour ensuite devenir soi-même un leader. Это вдохновляет и притягивает людей, потому что всем нам нужен лидер, за которым мы могли бы идти. Pour ensuite devenir soi-même un leader. Чтобы потом мы сами становились лидерами. Donc, quand il y a une situation comme il y a avec le coronavirus. Поэтому, когда складывается такая ситуация, какая есть с коронавирусом, pourquoi c'est une opportunité? Почему это шансы, возможности? Et qu'il est dommage de pas en profiter. И почему так жаль не воспользоваться, упустить такой шанс? Parce que il y a des choses que j'ai touchées déjà. Потому что есть тут вещи, которые я уже затрагивал. Pendant ces 4 ou 5 mois de pandémie, de crise mondiale du coronavirus, в течение этих 4-5 месяцев мирового кризиса с пандемией, с коронавирусом, il y a des millions et des millions de gens qui ont perdu leur travail. Миллионы и миллионы людей потеряли свою работу. Des millions et des millions de gens, s'ils n'ont pas perdu leur travail, qui ont vu leur activité, leur travail et leur salaire descendre grave. А другие люди, которые миллионы и миллионы тоже людей, которые, если и не потеряли работу, то увидели, какой сильный спад был в их бизнесе, в их профессии. Non, leur salaire. Насколько сильно снизилась их зарплата. D'accord? Et dans les entreprises, petites, moyennes et grandes, и на предприятиях средних, маленьких и больших, okay, des tas et des tas et des tas d'entrepreneurs qui sont, excusez-moi le mot, dans la merde. Массы, да, куча предпринимателей оказались, извините мне за выражение, просто в дерьме. D'accord? Et des tas de sociétés petites, moyennes et même des grandes qui sont en faillite. И очень много фирм, предприятий маленьких, среднего уровня просто банкротировали, разорились. Et ça veut dire quoi? Ça veut pas dire, on peut rien faire. C'est l'inverse que ça veut dire. И это означает что? Это не означает, что мы тут ничего не можем поделать. Наоборот, надо себе говорить. Ça veut dire qu'il y a des millions de gens plus qu'avant qui ont compris qu'il faut qu'ils fassent quelque chose de différent. Un plan B avec un autre futur, un autre modèle de travail et de business. Это означает, что есть миллионы людей, которые поняли, что им надо делать что-то другое, что им надо найти план Б, совершенно другое направление в их деятельности, в их бизнесе, другую сферу. Un autre business model qui fonctionne dans n'importe quelle crise. Другую бизнес-модель, которая будет функционировать в любых условиях при любом кризисе. D'accord? Et pouvoir travailler de chez soi, avoir un business qui fonctionne online ou qui fonctionne offline, mais que s'il doit fonctionner qu'online, tu peux le faire et tu auras de la croissance. Это возможность работать из дома, и это возможность работать также офлайн, то есть и онлайн, и офлайн. Но если
есть ситуация, когда ты можешь работать только онлайн, это не мешает тебе строить твой бизнес. Ok? Et quand ils cherchent, ils disent, mais quoi faire? Quoi faire? Parce que j'ai pas des centaines de milliers de dollars à investir. И когда они начинают искать, куда податься, да, они говорят себе, у меня нету сотен тысяч долларов, которые я мог бы инвестировать. Ok? Quoi faire? L'argent, qui va m'aider? Quel business? Что делать? Как быть с деньгами? Кто мне будет помогать? Какой бизнес выбрать? Какие перспективы? D'accord? Et quand ils regardent ça, ils sont ouverts pour écouter l'information plus qu'avant. Когда они смотрят на все это, они открыты, чтобы слушать информацию больше, чем раньше. D'accord? Et avec Jeunesse, Из Jeunesse accessible, это доступно. d'accord? Pandemic Business Proof, Это бизнес устойчивый к пандемии. d'accord? Tu peux le faire au départ comme un plan B, en plus de ton travail, d'un Ты travail. можешь заниматься этим сначала как планом Б, то есть в дополнение к твоей работе. T'es pas seul, Ты не один. t'as rien à inventer, il y a un système clé en main qui a fait ses preuves depuis 10 ans. И тебе ничего не надо изобретать. Это целая система, да, отлаженная система, которая доказала свою состоятельность в течение многих лет. D'accord? Et qui a battu les records. Je vais pas répéter que И которая побила рекорды. je vais pas répéter le fait que Jeunesse a fait des choses qu'aucune autre compagnie dans notre industrie a jamais fait avant. Не буду повторяться и говорить, да, что Jeunesse, она сделала такие вещи, которые никто никогда в нашей индустрии раньше до них не делал. D'accord? Et donc, quand tu veux faire un business qui fonctionne et qui est dans les nouvelles tendances du futur, И значит, когда ты хочешь строить бизнес, который функционирует и который соответствует новым тенденциям будущего, l'important, c'est de choisir un partenaire, parce que Jeunesse, c'est un partenaire. очень важно правильно выбрать партнера, потому что Jeunesse – это партнер. Un partenaire, ok, qui a fait ses preuves, qui fonctionne. Партнера, который доказал свою состоятельность и который функционирует. Pour que la seule, écoutez bien ça, les amis, écoutez bien ça. Послушайте это внимательно, друзья. Pour que la seule variable, ce soit toi, c'est tout. Чтобы единственная переменная единица в этом – это был ты сам. Вот и все. C'est-à-dire que la seule variable dont dépend le succès de si ça va fonctionner ou pas, c'est pas le business par lui-même, c'est que toi. То есть, чтобы единственная переменная величина, от которой все может измениться, да, и что-то зависит, это был не сам бизнес, а был только ты сам. D'accord? Parce que si déjà le business que tu choisis clé en main, ok, pour faire ça, il est carré, ça fonctionne, ok, ça prouve, comme on dit, que ça fonctionne, d'accord? Потому что если уже тот бизнес изначально, который ты избираешь, это доказано, что это прочный, авторитетный, функционирующий, работающий бизнес, работающая система, надежная система. Tu sais qu'au moins ça déjà, ouf, c'est réglé. Là, il n'y a pas de variable pour ton succès. La seule variable, c'est toi et tu vas travailler sur toi-même et tu as une équipe qui va t'aider. Ты уже знаешь, что хотя бы это уже надежно. Ты можешь с облегчением вздохнуть, и потом уже все зависит только от тебя. Ты единственная переменная величина в этом бизнесе. Flora et les amis, un exemple, sur les mois de pandémie, si on prend le marché de Jeunesse sur lequel on est ici, c'est-à-dire Europe, ex-République soviétique et Middle East. Флора и все остальные, друзья, я вам скажу так. Если мы возьмем последние 4-5 месяцев, возьмем территории, на которых мы присутствуем, работаем, это означает страны постсоветского пространства, СНГ, Европа и Ближний Восток. D'accord. Il y a eu une croissance générale de plus de 50%. Был общий рост в целом более 50%. C'est-à-dire qu'il y a certains pays, certaines équipes qui ont même eu beaucoup plus que ça. Ça, c'est la moyenne. То есть были страны, в которых был намного больше прирост. Это просто среднее, я вам говорю. Des pays et des équipes, Irina. Страны и команды, в которых рост был намного больше. Ça veut dire que de manière générale, cette zone-là de Jeunesse a doublé son chiffre d'affaires, même par rapport aux meilleurs mois qui n'ont jamais été réalisés par Jeunesse sur ces territoires-là, avant qu'il y ait la pandémie. Это означает, что в целом, да, в этих странах товарообороты удвоились по сравнению с тем, что делалось, да, до пандемии. D'accord? Donc, ces croissances, pourquoi?
Et pourquoi c'est important de démarrer maintenant, les amis, que vous compreniez ça, les invités? Был такой рост. Почему? И почему очень важно включаться в бизнес именно сейчас, для того, чтобы вы поняли это, вы гости. Parce que les gens, ils sont plus ouverts qu'avant, ils ont compris qu'il faut quelque chose d'autre et donc ils sont plus prêts à écouter ton information. Et en plus, vas-y. Потому что люди, они более открыты сейчас, более открыты, чем когда бы то ни было. Они поняли, что нужно искать для себя новые возможности. Ils cherchent un plan B, au moins un plan B. Они ищут план Б, а хотя бы план Б. Un plan B, mais nouveau modèle. План Б, но новая модель. D'accord? Et en plus, bon, maintenant, c'est un peu moins, ça dépend des pays, mais les gens, ils sont beaucoup plus chez eux qu'avant. Donc, c'est encore plus facile, OK, de faire un zoom et de parler avec eux, ou alors, bon, de se voir physiquement. И к тому же сейчас во многих странах люди сидят дома больше, чем когда бы то ни было. И очень легко к ним подключиться, их найти, да, и провести с ними Zoom. Или встретиться с ними, если это в других странах. Vous savez, le business, de manière générale, Вы знаете, бизнес в целом, un entrepreneur, предприниматель, il crée du succès et de la richesse en fonction de quoi? Au plus, il aide un grand nombre de gens à résoudre un problème, à améliorer quelque chose dans leur vie. создает успех, да, в своем бизнесе благодаря чему? Это зависит от того, чем большему количеству людей он позволяет решить их проблемы в жизни. Améliorer quelque chose dans leur vie. Улучшить что-то в их жизни. D'accord? Et actuellement, И на данный момент il y a encore bien plus de millions et de dizaines de millions de gens qu'avant qui ont des problèmes à résoudre et qui cherchent une solution. Et toi, tu vas leur apporter maintenant. еще больше людей, миллионы людей по всему миру ищут какой-то выход, Des ищут dizaines de решение. millions de gens de plus, Irina. Des dizaines de millions de gens de plus qu'avant. На десятки миллионов людей больше, чем ранее, ищут решение, ищут выход для себя. И ты дашь им это решение. Donc, c'est pour ça que c'est pour toi, pour utiliser ce moment-là et parce que tu vas faire du bien pour toi et pour les autres. Вот почему это для тебя этот момент, потому что ты используешь это с пользой для себя, и это принесет пользу и тебе, и ты поможешь очень многим людям в этой ситуации. De plus, le business qu'on a, il est basé sur deux choses. Il y a d'un côté les produits donc pour la santé. И наш бизнес, он основывается на двух вещах. С одной стороны, есть продукция, то есть это касается здоровья. D'accord, mais une approche différente de la santé de ce qui existe, c'est-à-dire l'approche de jeunesse, c'est par rapport à Но это подход к проблемам оздоровления совсем другой, чем существует в целом. Здесь в Женес это именно связано с чем? leur approche, c'est augmenter le capital jeunesse des gens. Их подход – это увеличить капитал молодости людей. Parce que qui dans le monde n'a pas envie de paraître plus jeune, Потому что кто в этом мире не хочет выглядеть моложе, se sentir plus jeune чувствовать себя моложе et être réellement plus jeune? и быть реально моложе? D'accord? Et jeunesse apporte ça avec des produits cohérents, uniques, avec la science derrière, à la pointe. И Женес дает ответ на это соответствующим продуктом, согласованным с этой идеей, да, и очень высокотехнологичным, за которым стоят научные разработки. D'accord? Et donc ça, c'est très actuel. И это очень актуально. Tout le monde a très bien compris que par rapport par exemple, aux épidémies, à la pandémie, etc., la solution, elle est dans quoi? Elle est dans la prévention, c'est-à-dire que ton organisme, il soit assez fort pour être immunisé et pas tomber malade. Все прекрасно поняли именно в этот период, насколько это важно, в период пандемии, да, эпидемии, становится понятным, что тут должен быть подход в первую очередь в профилактике, для того, чтобы твой организм был здоровым, подготовленным заранее. L'immunité. Иммунитет. D'accord? Et de l'autre côté, le business, pour gagner de l'argent et pour avoir des perspectives, pour se créer quelque chose à long terme et même des revenus passifs pas limités. И с другой стороны, сам бизнес, чтобы он был перспективный, чтобы он давал возможности не иметь никаких ограничений и создавать неограниченные заработки. Donc, le moment, il est idéal pour ceux qui vont faire les pas en avant. Поэтому момент сейчас просто идеальный для тех людей, которые ухватятся за этот шанс. Je peux vous dire même ce mois-ci, par exemple, bon, ça va finir dans quelques Я jours. даже могу сказать так. Il y a une promotion spéciale que vous pouvez encore profiter si vous commencez à travailler dès maintenant. В этом месяце идет специальный промоушен, он закончится через несколько дней, но он еще есть, да, вы еще можете им воспользоваться.
d'accord, qui permet de recevoir un bonus avec 50% de plus que d'habitude par rapport aux nouveaux partenaires à qui vous faites découvrir ce business. Который это промоушен, который позволяет получить на 50% больше вознаграждения от нового партнера, которого вы подписываете в бизнес на данный момент. D'accord? Et ça, c'est-à-dire que vous démarrez maintenant et vous pouvez, votre sponsor, il va vous aider à démarrer à créer votre équipe, à démarrer vos premiers 1, 2, 3, 4 partenaires et vous allez gagner 50% de plus que d'habitude. Это означает, что вы включаетесь в бизнес сейчас, да, и ваш спонсор, ваш вышестоящий партнер, он поможет вам включить в бизнес ваших людей 1, 2, 3, 4, и вы получите премии за включение этих людей на 50% выше, чем обычно. Déjà, les primes habituelles, elles sont belles, mais là, il y a 50% de plus. Уже и так обычные премии, они очень даже приличные и красивые, а тут еще на 50% больше. Ça, c'est une des puissances de jeunesse, c'est que quelqu'un qui a jamais fait de network et qui démarre, même avant d'avoir un grand réseau, en démarrant quelques partenaires, déjà, il peut gagner de l'argent, peut-être même autant que son salaire mensuel. И это одна из очень сильных сторон сетевого маркетинга, в частности, в Jeunesse, что тот человек, который никогда не занимался сетевым, не имеет опыта, придя сюда и подписав нескольких человек, он на одних только премиях уже может заработать свою месячную зарплату обычную. Sans avoir un grand réseau, etc., d'accord? И при этом еще не имея большой сети. Par exemple, là, sur mon écran, je vois Tatiana Markova. К примеру, вот тут на моем экране я вижу, у нас присутствует Татьяна Маркова. D'accord? Coucou, Tatiana. Hier, on parlait de Tatiana. Tatiana, hier, tu étais la star. Вчера мы говорили о Татьяне. Татьяна, вчера ты была звездой. Tatiana, elle a 82 ans. Татьяне 82 года. Elle a démarré quelque temps en arrière dans Jeunesse pour les produits, pour consommer et avoir les résultats des produits. Некоторое время назад она пришла в Jeunesse из-за продукта, для того, чтобы быть потребителями, для того, чтобы получить результаты по здоровью от продукта. Et elle les a eus. И она их получила. Et depuis quelque temps, elle s'est intéressée à l'aspect business. И уже некоторое время, как она заинтересовалась бизнес-стороной дела. Elle a son computer, elle sait se connecter à Zoom. Она купила свой компьютер, она умеет подключаться в Zoom-конференции. Et je crois que c'est hier ou avant-hier, elle a gagné un bonus de $600. И мне кажется, вчера или позавчера она получила премии $600. Parce qu'elle a permis à quelqu'un de découvrir ce business, de démarrer avec le meilleur pack et la compagnie lui a versé le bonus plus 50%. Потому что она позволила другому человеку включиться в бизнес, открыть для себя возможности Jeunesse, прийти сюда avec le meilleur pack. И прийти сюда с самым лучшим пакетом, который тут есть. И компания Татьяне перевела деньги на 50% выше премии, чем обычно. Она получила $600. Un partenaire? Один партнер. $600. $600. Deux? 1200. 1200. Etc. И так далее. D'accord? C'est-à-dire ce que Tania, à 82 ans, a gagné peut-être en quelques heures en démarrant un nouveau partenaire, c'est le salaire de la plupart des gens en SNG ou dans la majorité des pays. Это означает что Таня заработала за пару часов работы здесь, подписав нового партнера, эта сумма, которую она тут получила премией, является для большинства людей на территориях СНГ месячной зарплатой. D'accord? Ou même ailleurs, hein? Или даже в других местах. Voilà. Ça, c'est Jeunesse. Вот что такое Jeunesse. Et ça, c'est un bel exemple. Это прекрасный пример. Voilà, donc Flora, peut-être qu'on va terminer sur ça parce que moi, je peux parler. Так вот, Флора. Je suis passionné, mais je ne veux pas non plus faire durer la conférence trop longtemps. Hein. Я думаю, Флора, мы на этом сегодня остановимся, потому что я могу говорить долго, я страстно увлечен, я не устаю, но я не хотел бы, чтобы очень долго длилась эта конференция. Вот, поэтому я предлагаю сегодня завершить. Donc, mon conseil, c'est après cette conférence, où vous vous voyez physiquement, ou vous vous connectez avec Zoom, ou comme vous voulez, avec la personne qui vous a invité. Posez encore des questions si vous en avez, à la personne qui vous a invité. Мое предложение: после окончания этой конференции вы должны встретиться лично с тем человеком, который вас пригласил, если это возможно, или на расстоянии, да, онлайн, встретиться, поговорить с человеком, который вас позвал, пригласил в бизнес.
D'accord? Si et c'est un nouveau, il va vous connecter avec son sponsor qui est un pro. Если этот человек-новичок, он подключит вас каким-то образом к своему спонсору, который является профессионалом. Comme ça, vous voyez les dernières précisions, peut-être encore les dernières questions. Et puis, OK, vous lancez votre business et on commence à travailler ensemble et vous profitez des bonus qui sont là. Так вы получите ответы на вопросы, какие-то последние уточнения, вы примете свое решение, и вы сможете начать свой бизнес здесь немедленно. Et on commence à travailler ensemble. И мы начнем работать вместе. Et vous pouvez déjà profiter, peut-être même avant la fin du mois, des bonus supplémentaires. И вы сможете наверняка еще до конца месяца воспользоваться дополнительными премиями. Les amis, il y a quelque chose qu'on n'a pas parlé ici, c'est que jusqu'à fin septembre, il y a une croisière à gagner gratuite en mer Méditerranée avec... Друзья, еще одна вещь, которую мы тут с вами не упомянули, это то, что до конца сентября есть возможность квалифицироваться и поехать в бесплатный круиз по Средиземному морю. Avec jeunesse. С Женес. Et c'est accessible à n'importe qui, même un nouveau qui démarre demain ou qui démarre le mois prochain. И это доступно кому угодно, даже новичку, который подпишется сегодня или завтра, или в следующем месяце. Tu démarres un nouveau plan B. Ты начинаешь новый план Б. Tu peux gagner l'argent chaque semaine. Ты можешь зарабатывать деньги каждую неделю. Et en même temps, tu peux gagner une croisière gratuite. И одновременно ты можешь выиграть, получить бесплатный круиз. Et encore mieux, tu peux aider tes gens à se qualifier aussi pour cette croisière et avoir une équipe avec toi sur la croisière. Более того, еще лучше, ты можешь помочь своим людям квалифицироваться и поехать в этот круиз с тобой. Или твою команду квалифицировать и поехать с ними. On a aussi Dubaï, mais ça, c'est plus leadership. Donc, pour tous ceux qui У нас есть также поездка в Дубай, но это более лидерский уровень. Et ça, c'est financé pas par la compagnie, mais par nous, par les leaders upline, Flora, moi, Eric et Pierre Osbritz. И это уже финансирует не компания, это финансируем мы, да, upline нашей ветки, то есть это Флора, это я, Эрик, Pierre Osbritz. D'accord? Donc, voilà. Mais bon, Вот. on aura l'occasion d'en parler encore. Ладно, у нас еще будет шанс поговорить об этом подробнее. Donc, les amis, félicitations d'avoir pris du temps sur votre samedi et d'être là. Друзья, поздравляю вас с тем, что вы нашли время, чтобы быть здесь. Un samedi et d'être là, Irina. Pourquoi samedi? Ben, on n'est pas samedi aujourd'hui? Mais non, Ah. bien sûr que non. Ok, donc les amis, profitez de tout ça, ne perdez pas de temps. Le feu vert, il est maintenant. Так вот, друзья, воспользуйтесь ситуацией, не теряйте времени. Зеленый свет на светофоре горит прямо сейчас. Ok. Bye bye à tous. Grand succès à tous. Всем пока-пока и желаю всем больших успехов. До свидания. Спасибо, Ирина. Спасибо, Серж.